Всем привет, с вами я, Дика15, и мы сегодня увидим в Токбук и будем вторая часть собирать все кошельки и карты. На причину этого видео не забудьте поставить лайк и подписаться, потому что вам не сложно, но мне приятно. Кстати, мы в прошлый раз закончили, как мы собирали первую часть, вот эти все кошельки и карточки. Я вот только уже примерно собрала. Я надеюсь, вы это смотрели, а если не смотрели, то обязательно вам надо посмотреть, потому что так вы ничего не поймете. Ладно, пойдемте на первую локацию. Локация — это второй этаж на Грей-музыка. Сюда, и мы тут открываем этот ящик. Ну, тут нету, наверное, где-нибудь. Давайте все тоже раскроем. Тут, ребята, у нас есть кошелек, тоже обыкновенный и так далее. Тут так много, ребят, денег, что невозможно просто. Тут несколько было денег сразу. Короче, складываем это в нашу коллекцию. Дальше мы идем в Чили Банс. Шли сюда, и у нас тут есть даже карта. Вот гор мне на первый раз, я думаю, попалась. И даже маленький кошелечек. Прикольненький, ребята, кошелечек, но надо еще карту проверить. Работает. Угу, отлично. Ладно, пойдемте дальше. Мы заходим сюда, и мы идем в пом-пом на первый этаж. Нам надо было зайти в лифт, короче, на второй этаж, а перед ночам есть там розовая, прикольная такая. Сейчас вам покажу кошелечек. Вот там перед началом, когда вы заходите, то там есть вот такой кошелек и карта перед самым началом. Тут, ребята, у нас есть карта, но нам надо где-то ее проверить. Но тут нет проверялки, поэтому придется просто ее сложить. И давайте посмотрим, может тут тоже где-то есть карта, не знаю. Нет, ну тут нету. Ну ладно, давайте пойдем на другую локацию. Дальше мы идем на локацию, примерно сейчас подумаем, к зубному. Ходим сюда, и у нас тут есть карта с котиком. У нас их уже несколько штук. Потом, ребята, я их буду раскладывать. Ой, у меня уже не влазит она. Не, ну иначе мы в другое место будем складывать. Значит, это будем к Полине складывать. Вот к Полине. Вот, все. Короче. Теперь, ребят, мы ей отдаем эти все карточки, а мы ей даем вот эту карточками. А ей дадим вот эту. Ладно, пойдемте дальше. Дальше мы идем уже в другое место. Идемте вот сюда. И мы идемте в дом. Сейчас в домик вот этот, кажется. Ходим сюда, и у нас, ребят, тут есть уже кошелек один. Ну, это пока что один. Сейчас, ребят, нам надо сложить и посмотреть, у нас еще есть место? Да, пока есть. И давайте посмотрим еще обстановку. Может, тут еще где-то есть? Ну, тут больше нету. Ну, ладно, пойдем дальше. Листаем вот сюда. Вот сюда. И где котики нажимаем. Ходим сюда, и у нас тут опять есть. Это же. Вот этот... Невозможно. Просто уже несколько, смотрите. Угу, работает. Отлично, пойдемте дальше. Все, разложили. Ой, все. Все нашли карты и так далее. И теперь давайте построим какой-нибудь новенький домик. Вот просто какой-нибудь. Давайте вот этот домик построим. И все. И пойдемте заходим в него. Зашли сюда и достаем какие-нибудь шкафчики, чтобы нам было куда вообще складывать их. Нам надо такие штучки специально. Сейчас покажу. Вот давайте, например, вот такую возьмем. Еще одну такую. И давайте теперь достанем нашего персонажа и еще одну. Одну уберем в коробку. И вот эту тоже уберем в коробку, чтобы нам она не мешалась. Короче, все. Теперь будем складывать в кошельки кошельком, а карта. Давайте вначале, ладно, кошельки сложим. Вот сюда. Прикольненькие, да, ребят, такие кошелечки. Ну, они тоже необычные, как бы. Складываем все кошельки. Ну, мне кажется, это вообще мало как-то. Мы как будто бы, ребят, кстати, посмотрим, что у нас больше, кошельков или карт. Но мне, ребят, честно говоря, карт, мне кажется. Если карты уже не хватит места, то будем складывать теперь в другое потом место. Так, складываем. Не хватило места. Ну, ребята, мне тут одна карта осталась, и вот. Но я хочу сказать, а на этом все. Собрали все карты, кошельки и так далее. А на этом все. Всем пока-пока.